Добрый день! Сегодня уже у нас суббота. Завтра мы уезжаем в село далеко, не знаю, как там будет со связью. Вот, путешествие такое на эти дни. Ну, естественно, на кладбище, то что сейчас поминальные дни начинаются. Сварила суп на обед и замариновала. Хочу сама распалить костер, сама его, короче, пропалить и пожарить. Нашла крылышки, вот. Замариновала майонез, горчица, специи, которые вы любите. Я, кстати, добавила еще мускатный орех тертый и этот чесночка. Вот пока стоит, потом пойду вот скоро распаливать сама костер. Я не делала еще этого никогда. Интересно попробовать самой пожарить. На решеточке буду. Ну да, на решеточке, как барбекю. Идея фикс. Так что такие дела. Буду сейчас заниматься этим. Покажу. Какой кайф, какой кайф. Жить в частном доме. Смотреть на такую красоту. Такие вот огромные тюльпанчики. Розочка вот расцветет ближе к лету. Сейчас покажу тут еще. Такие высокие-высокие тюльпаны. Какие-то маленькие цветочки. Красота. Когда я здесь, мое любимое занятие сделать чашечку кофе. Ну, иногда налить немножечко вина. И просто вот наслаждаться этим всем цветущим. Вообще моя весна самая любимая пора года. Хоть я летом родилась, но лето я не так люблю. Люблю весну. Обожаю просто. Уже помыла голову по чуть-чуть. Ой, правда засветила, ну красота. Вообще. Что наслаждаюсь, а потом уже буду костерчик разводить. Что, мне немножко парень помог. Вот. Потом что-то подпалился, чуть-чуть потом назад затух. Ой, ветер хороший у нас сегодня, конечно. Тепло. Я в футболочке. Все, сейчас допалится, когда уже буду вносить курочку и ставить на решеточку. Он уже хорошо прожарилась. Короче, хорошо уже прогорела, хотела сказать. А прожарится чуть-чуть позже. Вот. Так что не знаю, я кофеман дикий. Только вот минус в том, что я могу забыть за то, что вообще пила кофе. Например, как сейчас забыла. Стоит и стоит. А еще могут залететь мошки. Как перед этим у меня было. У меня видно. Вот. Так просушила чуть-чуть волосы. А если на солнышке высохнут. Так, хоть видно меня. Хочу телефон сменить. Мне так понравился вариант Xiaomi Redmi 7 на 128 гигабайт. Цена приемлемая, и плюс у моей подружки он есть. Вот. Ну, такого плана. Хороший. Мне он нравится, как фотографирует. Только вот мне говорят, что динамики там не очень. Что звук от видео, от музыки такой слабенький. Но если фоткает хорошо, уже плюс большой. Вот iPhone, у меня 5-й iPhone 5s, он громкий. Ну, фотки надоело, уже совсем не то. И плюс тут 16 гигов всего лишь, что очень мало, конечно. Я ничего не могу здесь накопить. Все нужно постоянно удалять. Природа. Обожаю весну. Так, уже почти все спалилось, там уже угольки. Можно перекладывать мясо. Так. Красиво. Интересно, все поместятся? Мне тут 10 штук. Какие-то крупненькие, какие-то маленькие. Парочку есть.
Надеюсь, они не в воде все. Надо уместить. Да, вмещу. Вмещу. Потому что надо вместить. Так, тут маленький как раз. Так. Нашу красоту отправляем. Аккуратненько. Ой. Жарься. Жарься. Птички раскричались. Сирень у нас уже, кстати, цветет. Сейчас покажу. Вот. Птички раскричались вовсю. Все. Потихоньку жарю эту красоту. Ой, какие ароматы. Какая красота. Просто жить в частном доме — это рай. Это рай. Ребятки, давайте выбирайте все на природу и жарьте мяско. Она, конечно, еще сырая, но такая аппетитная. А мы к друзьям поедем. После этого всех мероприятий поедем к друзьям. Там кое-что дела поделать. И, возможно, что-то еще прикупим. Я вспомнила, что у меня есть гараж один. Вот это антикомпот. Он не всем нравится. Мне нравится антикомпот. Типа скисший какой-то компот. Жар просто, жарить и жарить, капец. Ну что, уже готово. Такие вот они получились красивые. По идее готово. Одно не очень удобно, но справиться можно. Но от кости отлично отходит, сукровицы нет. Такие красавчики. Ну, если что, придется в духовку докидывать. Надеюсь, нормальные. Добро пожаловать к нам за стол. Скромный. Вот наши крылышки. Немножко овощей и мой коктейль со льдом. Вот этот вот гараж и мятка. Точнее, мелиса. Все, приятного нам аппетита.